А шо? Девушка сказала, а? девушка сказала, что блокнотик с номерами квартир, которые люди проголосовали. Какая девушка сказала? Я успел сфотографировать. Да, успел сфотографировать. Не надо. Я вызываю в два. Они тут сидят, что два. Не, не, эти мне не подойдут. Нет, это не подойдут. Какое? Здравствуйте. А тут фальсификации происходят на выборшей дельнице. Адрес 349, Серова 19. Серова 19. Да, выбор. Образцов Константин. Образцов. Я спостерегач. А, Сергеевич, Сергеевич. Двадцать четвертое, ноль первое, семьдесят пятого. А я громадский подтвержаю, в громадской организации, на вид партии. передачу блокнотика с, со стола. Девушка, я спросил, что это, чтобы передали человеку непонятно, кто это за человек, она сказала, передала блокнот с адресами квартир, которые проголосовали уже. И вот, вот человек этот стоит на втором этаже и говорит, никто ничего, я ничего не знаю с этим блокнотом в руках. 800-349? Нет, 349. 800 349. 800-349.